Так, и, значит, еще бахнем, пожалуй, Разборчанского такого небольшого на песню «Мне похуй, я панк». Вот, значит, так, блядь, нет, сейчас сперва настрою гитару. Ну, в общем, как-то подстроил, надеюсь, терпимо. Значит, играется она просто вот так. Сперва делается отсчет, потом начинается... Не очень, конечно, настроил, но, как следует из названия песни, «Мне похуй, я панк». Мне похуй, я панк, мне похуй, я панк, мне похуй, я панк, мне похуй, я панк. И все, и в куплетах все то же самое. Только вот такой вот проигрыш в самом конце припева, чтобы пауза была. И потом «Жизнь катится на дно». И все вокруг говно, снюю дешевое вино, прямо из пакета я встретил звезду. Мне похуй, и все идет в пизду, вернусь прямо в сну и крикну это. Ну, что единственное могу из пиздатого посоветовать, это вот этот аккорд. То есть первая и третья открытая. Здесь у нас F обычный. То есть вот здесь зажаты только эти струны, а здесь как бы квинта F. И можно вот так вот средним пальцем варьировать, добавлять соль, типа. Это даже можно убирать вот так вообще. То есть. Как-то изъебаться. Больше там ничего нет вообще. Что-то такое там было, я сам уже не помню. То есть получается... лады, и все. Вот. То есть ля, соль, ми, ре, ми, ни, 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 ни. Вот. И в самом конце я панк. Я панк. Я панк. И мне похуй. Ну, это отсылка на этот самый. Типа я ай, Moscow calling. Вот. Ну, то есть она вот такая. Все. Как-то так играется песня «Мне похуй, я панк». Вот.